расскажи, что красивее всего? Да вот так вопрос. Что красивее всего? Ответить я сама не смогла на него. И вот я решила послушать ответы других обитателей нашей планеты. Деревья и травы сказали в ответ. Да что же прекраснее, чем солнечный свет? Да что же прекраснее ночной темноты? Откликнулись совы, сычи и кроты. Лиса, отвечали мне волк и лиса. Орел свысока процедил. Небеса! По-моему, море, ответил дельфин. Мой хвост, без сомнения, крикнул павлин. Спрошу мотылька, отвечает цветок. Спрошу цветка, говорит мотылек. Кто славит поля, кто полярные льды, кто горы, кто степь, кто мерцание звезды. А мне показалось, что все они правы. Все. Звери и птицы, деревья и травы. А я не ответила, увы, ничего. На трудный вопрос, что красивее всего? Ребенок спросил, ни с того ни с сего. А ну-ка скажи, что красивее всего? А вот так вопрос, а что красивее всего? Ответить я сама не смогла на него. И вот я решила послушать ответы других обитателей нашей планеты. Деревья и травы сказали в ответ. Да что же прекраснее, чем солнечный свет? Да что же прекраснее ночной темноты? Откликнулись совы, сычи и кроты. Лиса! Отвечали мне волк и лиса. Орел свысока процедил. Небеса! По-моему, море, ответил дельфин. Мой хвост, без сомнения, крикнул павлин. Спрошу мотылька, отвечает цветок. Спрошу цветка, говорит мотылек. Ну, кто славит поля, кто полярные льды, кто горы, кто степь, кто мерцание звезды. А мне показалось, что все они правы. Все звери и птицы, деревья и травы. И я не ответила, увы, ничего, на трудный вопрос, а что красивее всего? Ребенок спросил ни с того ни с сего. А ну-ка скажи, что красивее всего? Да, вот так вопрос, что красивее всего? Ответить я сама не смогла на него. И вот я решила послушать ответы других обитателей нашей планеты. Деревья и травы сказали в ответ. Да что же прекраснее, чем солнечный свет? Да что же прекраснее ночной темноты? Откликнулись совы, сычи и кроты. Лиса! Ответили волк и лиса. Орел свысока процедил. Небеса! По-моему, море, ответил дельфин. Мой хвост, без сомнения, крикнул павлин. Спрошу мотылька, отвечает цветок. Спрошу цветка, говорит мотылек. Кто славит поля, кто полярные дни, кто море, кто степь, кто мерцание звезды. А мне показалось, что все они правы. Все. Деревья и птицы, деревья и травы. И вот я не ответила, увы, ничего на сложный вопрос, что красивее всего.